Поступают неоднократные жалобы граждан о том, что предоставляются услуги по съему квартиры, либо предоставление работы, но берется предоплата 1000 гривен. Однако информация это не подтверждается, и люди как бы приходят в райдел с жалобами на то, что деньги значит, уплочены, однако жилье не предоставляют. Деньги они, получается, забрать не могут? Деньги забрать не могут, так и составляет фиктивный договор о том, что предоставляется информация в виде мобильного телефона, который первый раз люди отвечают на него, как бы говорят да, есть помещение, однако в последующем телефон данный отключен и никаких как бы контактов больше с данным лицом не осуществляется. То есть люди уплачивают деньги как бы в никуда. В настоящее время изымается документация данной фирмы, изымается системный блок, мобильные телефоны сотрудников данной организации и будет проводиться проверка. В рамках криминального проводажа по статье 190, возбужденной по начисленным заявлениям граждан, проводится санкционированный осмотр данного помещения.